Распачаць год трохи незвычайна. Цэлы месяц нашы выкладчыкі, інтэлектуалы, даследчыкі, якія працуюць, супрацоўнічаюць з гэтым універсітэтам, яны будуць чытаць адкрытыя лекцыі. Гэта такая магчымасць трошки больш пазнаёміцца з гэтымі людзьмі, з аднаго боку, а з другого боку паглядзець за гэты месяц на, можа, нейкую сукупнасць такіх праблем, тэмаў, нейкіх пытанняў, якія гэтыя людзі, я б сказала, вельмі важныя людзі для нашага грамадства, лічаць важнымі. Гэта тыя пытанні, пра якія яны думаюць, якія іх рэзяць, якія яны ўкладаюць у сваё мысленне. І вось гэта такая магчымасць і пачуць, і паразмаўляць пра гэта. І вось сённяшняя першая такая адкрытая лекцыя, гэта лекцыя Владимира Мацкевича, заснавальніка Валяровичага універсітэта, метадолага, філосафа, які будзе, зразумела, калі лекцыя, то пачне з адукацыі. З адукацыі ў сучасную эпоху. Калі ласка. Ага. Итак, название моей лекции вы видели. И для сегодняшней лекции я заготовил начало, вопрос, с которого следует начинать, наверное, рассуждение на ту тему, на которую я хотел с вами сегодня порассуждать. Сейчас я произнесу этот вопрос, а задам его чуть позже. Я надеюсь, понятна разница между произнесением вопроса и задаванием. Вопрос такой. Зачем ходить в университет и слушать лекции в наше время? Для меня этот вопрос впервые прозвучал, когда я собирался бросать университет, в котором учился, где-то в курсе на 3-м. И я его вычитал. Вычитал в книге, которой на сегодняшний день 107 лет. Это книга 1908 года, 7 года, первый том. Книга Леона Петрожицкого «Наука и университет» называется. И вот уже тогда Петрожицкий, который тогда был доцентом Санкт-Петербургского университета, ну а после философского парохода в 1922 году оказался в Варшаве, ну и дальше его карьера развивалась уже как профессора Варшавского университета. И вот Леон Петрожицкий жил в эпоху книжного бума, когда Санкт-Петербург был заполонен дешевыми изданиями, хороших книг, и каждый студент, как бы он ни был беден, мог себе позволить купить любую книгу, любой учебник, конспекты лекций, которые тогда было принято хорошо оформлять, издавать, оформлять в смысле записывать, издавать. И вот когда есть такое обилие литературы, зачем слушать лектора, который придет на лекцию не всегда в хорошей форме, не всегда готовленным, может быть, а даже если и подготовленными в хорошей форме, может отвлекаться, рассказывать разные басни. А в книжке все достаточно строго написано, и поэтому учиться можно по книгам. Но представляйте себе, это книги и 100 лет назад, 100 с небольшим лет назад. Я вообще вот перед вами здесь человек другой эпохи, нежели вы. Другой, и это надо понимать, и я бы хотел это подчеркнуть. Знаете, когда я был студентом и задался этим вопросом, не было всего того, что сегодня сосредоточено вот в этом вот девайсе, который у меня на ладони, ну и, собственно, который присутствует в названии, в теме сегодняшней лекции. То есть, например, если вы сегодня собираетесь на пикник,
и автоматически кладете этот девайс себе в карман, представьте себе конец 70-х годов, если бы вы захотели частичку вот этого карманного богатства или богатства взять с собой. Я напомню, может быть, не все застали эти времена, когда для того, чтобы послушать музыку, нужно было, ну, не заводить уже, в то время были вполне электрические проигрыватели, то есть нужно было взять несколько пластинок, патефон или проигрыватель. Можно было, конечно, взять так называемый комбайн, такая большая коробка, в которой умещался проигрыватель, радио, иногда телевизор, там еще что-нибудь такое. Нужно было бы взять с собой карту, набор подробных карт, которые, кстати, было очень трудно найти, например, той местности, в которую вы едете на пикник. Нужно было бы, или можно было бы взять несколько книг с собой, если вы как бы любите читать. И многих вещей, которые умещаются в этот карман или на эту ладонь, вы бы взять с собой не могли. Ну, например, вы бы не могли взять с собой телефон. Хотя он, конечно, гораздо меньше комбайна, но у него провод. Тащить провод за собой на электричке, наверное, было бы достаточно проблематично. Вы еще много чего не могли бы с собой взять, того, что помещается сегодня в карман. Но, в общем-то, люди в этом и не нуждались. Но, тем не менее, уже тогда все это было. Все это было в других видах, в другой форме, очень тяжелое, большое и так далее. И, в общем, когда я учился, я даже собрался все это каким-то образом и изучать, и использовать. На третьем курсе я подался сразу учиться на две кафедры. Общей психологии, чтобы заниматься наукой, и инженерной психологии, чтобы быть ближе к практике. И учиться тому, чему, в общем, в университете не очень научишься. Потому что инженерная психология была всегда связана с какими-то практическими исследованиями. Ну а чего она исследовала? Она исследовала систему человек-машина. Вот, в частности, на том же третьем курсе мне пришлось заниматься анализом операторской деятельности человека, который управлял технологическим процессом керамзитовых печей. Это такая, в общем, большая печка, в которую загружается глина, из нее получаются такие шарики, которыми заполняют полые стены, там, или пол, или еще что-нибудь для утепления. Ну и поскольку у меня доски нет, я буду изображать. Что собой представляет рабочее место оператора этой керамзитовой печи. То есть где-то есть в цеху, в отдельном здании печь. Большая печь, отапливаемая там газом или мазутом или еще что-нибудь, куда закладываются тонны этой самой нарезанной колбаской и потом по кусочками глины, из которых потом шарики получаются и так далее. И там все что-то такое происходит. Оператор во всем этом участия не принимает. Он сидит перед пультом отображения информации. А на этом пульте у него там вольтметры, амперметры, термометры, еще какие-то метры там, и так далее, которые дают ему информацию обо всем том, что происходит в этой печи. Рядом или где-то поблизости от пульта отображения информации со всеми этими приборами у него есть пульт управления. То есть, если ему прибор показывает, что что-то в технологическом процессе не в порядке, у него есть рычаг, тумблер, задвижка, там еще какая-нибудь ерунда, с помощью которой он вмешивается в ход технологического процесса, который идет в соседнем здании, и как-то его меняет, чтобы вернуть его в надлежащее русло. Похоже это на компьютер? Или вот на эту штуку? То есть здесь тоже есть пульт отображения информации, есть кнопки управления, с помощью которых мы можем вмешиваться в то, что видим на пульте отображения информации. Но смотрите, какая разница. Ну вот, может быть, на керамзитовых печах, там еще потом мне пришлось писать уже диплом по диспетчерам метрополитена. То есть то же самое.
где-то на десятках километров. Бегают разные поезда, закрываются, открываются двери, загораются светофоры или там еще что-нибудь, сигнальные какие-то лампочки. А все это делается человеком, который сидит перед огромным пультом и тоже нажимает какие-то кнопочки, включает какие-то тумблеры и так далее. Фактически вот при разнице в размерах, в деталях каких-то, да, все это происходит вот здесь. Но только, смотрите, какая разница. То, чем управлял оператор керамзитовой печи, находилось в соседнем здании. Ну или где-то неподалеку. То, чем управлял диспетчер метрополитена, находится в городе, там, разбросано по десяткам, на протяжении десятков километров, но тем не менее это тоже недалеко. А вот то, что мы можем получать здесь, видеть здесь, на этом экранчике, фактически весь мир. Тогда, в 70-е годы, когда я занимался инженерной психологией, это было почти невозможно представить. Хотя можно было нафантазировать. И вот однажды, опять же, еще студентом, я прочитал интервью и статью потом профессора Венды, профессора из Московского университета, не там, где я учился, который вернулся из Калифорнии. Еще не было Силиконовой долины, но тем не менее идея, еще не было Джобса, который собрал в гараже первый персональный компьютер, но тем не менее идея уже витала в воздухе. И вот как Венда рассказал об этой идее. Он говорит: представляете себе, что в недалеком будущем вы сможете войти в комнату, в которой есть телевизор, в которой есть телефон, розетка от телефона. Войти туда с чемоданчиком, в которой есть пишущая машинка электрическая, которая может соединяться проводами с телевизором и с телефоном. И через эту пишущую машинку вы можете сделать запрос по телефонному кабелю в библиотеку, например, Британского музея или Конгресса Соединенных Штатов Америки. И оттуда вам выведут нужную вам книгу, нужный вам текст на экран телевизора. Вот тогда, в конце 70-х годов, даже в начале 80-х, это была фантастика и выглядело как что-то, чего не будет в нашей жизни и о чем можно только мечтать. Мне это как-то запало тогда очень сильно в душу. Я решил поехать к профессору Венде на практику. Ну, у студентов бывает практика. И, в общем-то, наших студентов иногда, хороших студентов, отправляли туда, куда они захотят. Вот я напрашивался на практику к Венде, в Московский университет, чтобы поподробнее познакомиться не с реальностью или там не с какими-то психологическими теориями, которые я мог прочитать в книжке. Я хотел познакомиться вот с этой мечтой. Меня не пустили, правда, за плохое поведение. Я так и не попал в это дело. То есть я не включился в эпоху, скажем, компьютеризации, интернетизации на после, до того, как это все началось еще. И пришлось заниматься несколько другими вещами. Но тем не менее, когда уже через десяток лет, больше, чем через десяток лет, у меня появился первый компьютер, потом второй. Уже был и интернет, хотя, в общем, с плохим доступом там и так далее. То есть я не ожидал, что так быстро вот эта вот мечта будет реализована, и причем доведена до такого уровня или до такого состояния, вот как эта простенькая штучка. И вот теперь, когда у нас есть эта штука, чем она отличается от того, что я рассказал вам про пульт управления керамзитовой печью или диспетчерский пульт управления в метрополитене? Ну, в первую очередь, конечно, масштабы. То есть объект управления и объект, с которого считывается информация, и который мы изучали в рамках инженерной психологии, эргономики, находился где-то рядом. Надо было пройти в соседнее помещение, и воочию можно было увидеть эту самую керамзитовую печь.
Ну или выйти из здания конторы метрополитена, спуститься под землю и увидеть то, чем управляет оператор, диспетчер метрополитена, и информацию, которая к нему поступает. То есть, опять же, своими глазами увидеть то, что отображается у него на средствах массовой информации, средствах отображения информации. А здесь что? Здесь у нас не локальное отображение, мы не локальным маленьким кусочком мира можем управлять. Фактически вот это устройство дает нам доступ ко всему миру. Но какой доступ? Там управлялась маленькой печкой, пусть она и выглядит по меркам человека достаточно большой, и оттуда поступала информация. И только оттуда поступала информация на пульт отображения информации. Здесь мы имеем доступ и в библиотеку Британского музея, и в библиотеку Конгресса США, и в Википедию, и кругом, везде, где захотим. То есть весь мир на ладони. Но если та информация, которая поступала оператору керамзитовой печи, давала ему возможность делать с этой печью то, что он хочет, то попробуйте через это устройство управлять тем, что отображается на этом устройстве. То есть с ростом объема того, что отображается, у нас резко уменьшается возможность повлиять на ход событий, на процессы, которые мы видим и которые отображаются у нас на экране. Но было бы глупо, теперь я вернусь опять к вопросу про то, а зачем ходить в университет и слушать лекции, если у вас в кармане или на ладони есть доступ к любому знанию, которое существует в мире. И теперь это уже не просто произнесение вопроса. Этот вопрос уже я задаю. И, смотрите, когда вы изучаете мир или какую-то часть мира в университете, на лекциях, семинарах, на практических занятиях, конечно же, никто вам не позволит этим изучаемым вами объектом управлять. Вы можете изучать медицину, но прежде чем вас допустят до лечения пациентов, должно пройти какое-то время. Вы можете изучать там все, что угодно. Историю, микробиологию, генную инженерию и так далее. Но прежде чем вы начнете на это влиять, вам нужно получить разрешение. Диплом, там, сертификат или еще какую-то вещь. И то не факт, что получив диплом и получив право на вмешательство в тот объект, который вам представлен как знание, что вы со своим вмешательством не навредите этому объекту. Поэтому человечество, усовершенствуя средства отображения информации, доведя их до такого уровня, что, в общем-то, весь мир сейчас у вас на ладони, должно защищаться от того, чтобы люди не очень грамотные, не очень умные не получили в свои руки то, что было у оператора керамзитовой печи. То есть средство управления тем, про что он получает полноту информации на своих вольтметрах, амперметрах и так далее. Поэтому одновременно с доступностью, одновременно с расширением вот этого канала поступления информации нам обрубают возможности вмешательства. Ну каким образом обрубают? Не дают рычагов, не дают допуска к тумблерам и кнопочкам, с помощью которых вы можете влиять на процессы, которые разворачиваются у вас на экране, на табло смартфона, айфона, планшета там, или настольного компьютера. Разве это не обидно? Вот, казалось бы, идет война на Украине. Нет бы, набрав несколько паролей, мы могли эту войну прекратить. Существуют миллионы людей, которые хотели бы прекратить эту войну. Но почему-то смартфон, позволяя нам знать все, что там происходит, ну или практически все, если есть желание, не дает нам возможности этим управлять.
А как можно было бы управлять через чем? Как и чем можно было бы управлять, получи такой доступ через тот компьютер, или смартфон на ладони, который по принципу ничем не отличается от машины, за которой сидел оператор керамзитовой печи, кроме масштаба, по принципу. Как мы можем управлять тем, что отображается у нас на экране? У нас на экране отображается знание. Мы можем знать о том, что делают батальон Донбасс на востоке Украины, что делают сепаратисты, боевики, гуманитарные конвои, президент Порошенко и так далее, и так далее. Знать-то мы знаем. Но всякий раз, когда мы это получаем знание, мы еще знаем, что мы получаем только часть знания, а не полноту его. И в общем-то, если мы посмотрим даже не на управление тем объектом, который отображается у нас на экране, а хотя бы на те выводы, которые делают люди, глядя на этот экран и получая это знание, мы обнаруживаем, что, насмотревшись на экран, люди делают совершенно разные выводы, порой кажущиеся дикими друг для друга. Если мир дан нам через средства отображения информации как знание, то и управлять, наверное, этим миром можно было бы через знание, воздействовать на знание. А вы можете воздействовать на знание? Вот в Летучем университете несколько лет назад мы был у нас такой курс, который вел Марк Бернштейн, по освоению техники Википедии. То есть, что нужно делать, как нужно себя вести, что нужно ставить и так далее, чтобы поменять статьи в Википедии. Ну и мы даже говорили, что, например, если бы мы ввели в Летучем университете, например, курсовые работы или рефераты, то можно было бы делать это сразу, не вот эти вот школьно-ученические задачки решать, а сразу на серьезном уровне человек чего-то делает и выставляет сделанное в Википедию. Википедия ведь по существу ничем не отличается от керамзитовой печи для оператора, который управляет этой печью. Также и человек, который освоил элементарные шаги, теги, коды в Википедии, может влиять на тот мир знания, который отображается у нас на экране. Но хотим ли мы влиять на знания? Есть ли у нас вообще такие амбиции влиять на знания? И снова я возвращаюсь к вопросу о том, а зачем ходить в университет, зачем слушать лекции, кому это надо, когда сегодня знание стало настолько доступным, что буквально несколько движений пальцами по интерактивному экрану, буквально несколько секунд, и вы получите любое знание, которое захотите. Если студент времен Леона Петрожицкого должен был сделать хотя бы некоторые усилия, чтобы, слиняв с лекции, пойти в ближайший книжный магазин, выбрать там нужную ему книгу и потратить несколько часов на то, чтобы ее прочитать, найти нужное знание в этой книге, листая оглавление, вырывая лишние страницы там, и так далее. Но тем не менее, чтобы найти, нужно было сделать усилия. Сегодня те усилия, которые нам приходится приложить для того, чтобы получить знание о том, чего мы не знаем и чем мы заинтересовались, не идут ни в какое сравнение ни с временами Петрожицкого, ни даже с теми временами, когда мне приходилось учиться. Но опять же напомню, когда я начинал учиться в университете, на первом курсе у нас были такие утомительные и нудные практические задания по измерению времени реакции человека. Как, знаете, человек сидит, перед ним загорается лампочка, и как только она загорается, ему нужно нажать на кнопку. Вот это время, которое проходит между вспыхиванием лампочки и тем, как человек успевает нажать на кнопку, измеряется.
Да, потом строятся большие таблицы, и на основании сравнений там, разных и так далее можно делать какие-то выводы. Например, о пороках восприятия, о скорости обработки информации в человеческих мозгах там, и так далее. И вот мы это все просчитывали, причем просчитывали как вручную. Потому что на нашем курсе калькуляторы, ну, из 25 человек были человеку 5. Все остальное приходилось складывать в уме. Поэтому 5 километров в гору пешком, да, ну и так далее, как в том анекдоте. Но вот даже тогда, когда учился я, получать знания приходилось с трудом. Его нужно было искать, нужно было прилагать усилия и, главное, тратить время на это. Сегодня, когда это облегчилось настолько, что требует буквально нескольких секунд и нескольких движений пальцами, меняется и ценность знаний. Раньше знания ценили. Знающий человек, ну, скажем, вместе со знанием получал положение в обществе. У него появлялся некий социальный статус, связанный вот, ну, с таким формально, абстрактно выраженным названием, да, человек знания. Человек знания – это были те, кто получил диплом о высшем образовании, защитил кандидатскую или там докторскую диссертацию, был профессором или еще кем-то. Люди что-то знали, и это ценилось. Люди сами ценили знания, и поэтому сегодня, когда это все изменилось, ничего подобного со знанием, с людьми знания уже не происходит. Кому диплом сегодня позволяет изменить социальное положение? Ну, получили вы диплом о высшем образовании, так все вокруг получают диплом о высшем образовании. Ну, вы еще, может быть, не успели, кто-то из вас, но получите, это почти автоматическое действие. Если вы поступили, дальше никто не позволит вас выгнать из университета и так далее. Потому что понятно, что это уже почти ничего не стоит. Зачем вам ходить в университет? Зачем вы приходите на эти лекции? Мало того, что, наверное, вот так, как я сейчас ставлю вопрос, вот в том контексте, который я задал, ну, наверное, в интернете, ну, не так просто найти. Может быть, кто-то так это и делает, да, но не так просто. Ну, но тем не менее, вопрос напрашивающийся. И вопрос напрашивающийся, и контекст известный. Что вас принесло сюда слушать меня? А потом некоторые из вас будут ходить на лекции в летучем университете, слушать лекторов. А их можно, между прочим, они в прошлом году читали лекции. Можно посмотреть их будет на дистанционной платформе, в том же интернете, через YouTube. Но через YouTube надо тратить время. Выбрать время, когда вы в суете должны сесть, открыть интернет, вставить наушники, если вы где-то в пути там, и так далее, и слушать или смотреть. А сюда зачем вы пришли? Чем вот то, что сейчас происходит здесь, отличается от того, что вы можете сделать через смартфон? Энергия. Вам мало социальных контактов? Идите в клуб, идите на дискотеку. В декрете мало. Извините, а вопрос можно? А чем знание от информированности отличается? Вы очень часто используете глагол «знать», но все-таки знать и быть информированным – это разные вещи. Вот понимаете, я теперь вас вижу, да? И если мы встретимся на улице, мы даже кивнем, наверное, друг другу. Типа «я вас знаю». Вы можете это знание описать в битах, байтах, килобайтах, в пикселях, мегапикселях? Вот информация – это то, что измеряется в байтах, битах, пикселях, мегапикселях и так далее. Информация – это мера снятой неопределенности и оформление вот этой снятой неопределенности на разного рода экранах отображений, на бумажных экранах, вот этих голосовых, вот то, что я сейчас там говорю и так далее. Да? Но за этим всем стоят, помимо снятой неопределенности, измеряемой в битах, стоит еще смысл, который в битах не измеряется. И вот когда мы знаем нечто, например, я знаю вас, сейчас чуть-чуть, а потом, если, например, там, у нас сложится контакт, я могу узнать вас больше. Но вот это больше-меньше
неизмеримо в единицах измерения информации. И что значит знать? Вот вы точно знаете, что происходит на Украине? Я информирован, но не знаю. Вот, да? То есть вас пичкают картинками, знаками, словами или еще что-нибудь. Да? Вот, ну здесь, например, есть знаки какие-то на стенке. Доски нет, но стенка есть. Вот какие-то такие штуки, да? Что это такое, знают, вот сейчас мы видим одно и то же. Да? Но знают, что это такое, те, кто смотрел соответствующий мультик. А те, кто их не смотрел, ну так и радует. Или вот эта штука. Вот. Очень хорошая. Сколько тут палочек? Несколько палочек нарисовано, да, в определенном порядке. Но и информацию, которую мы считываем, она для всех одинакова. Но не на всех одинаково действует этот знак. На кого-то в очень негативном смысле, на кого-то в позитивном. И то, что отличает знание от информации, неотделимо от того, что оно производит это знание на нас. И теперь посмотрите. Если вы хотите все-таки ответить для себя нормально, рационально на поставленный мною вопрос, зачем ходить на лекции, когда все знание вы можете получить на экранах смартфона? Ну или, как во времена Петрожицкого. Зачем слушать лектора, если этот лектор написал уже несколько книг, и их можно найти в библиотеке, в книжном магазине и так далее, и прочитать. Прочитать в хорошем, удобном для вас ритме и режиме, а не спать на его лекции. И вот чтобы ответить на этот вопрос, вы должны искать ответ не в информации, которая доступна, даже не в самом знании как таковом, в его квазиобъективном значении, а в том, что в вас происходит, когда, ну скажем, условно говоря, да, одно и то же знание поступает к вам через разные каналы. Одно и то же знание, которое вы услышали от живого лектора, прочитали в его книжке, посмотрели его на экране смартфона или открыли там Википедию и обнаружили его определение в Википедии там или еще где-то. Все, что вы прочитали, услышали или увидели, в своем квазиобъективном значении одно и то же. Но что в вас происходит, когда вы это получаете? И вот эта вот разница в том, что происходит в вас, во мне, если я это же самое делаю, и отличает то знание, которое является искомым, когда мы приходим в университет или на лекции, пытаемся их слушать. Понятно вот эта разница, да? То есть искать ответ на вопрос, зачем ходить на лекции, нужно не в той информации, даже не в том знании, о различии чего мы сейчас только что поговорили, а нужно искать в себе. Но тогда снова возникает вопрос, вот если это так, то зачем ходить на лекцию, если важные вещи надо искать в себе? В конце концов, можно сразу же залезть в Википедию, посмотреть, например, там что-нибудь из эзотерических и восточных учений, да, и вам там расскажут про то, что мудрецы все, что необходимо, находят в себе, да, и, в общем, нужно, заглядывая вовнутрь, получить представление обо всем мире. Но это не наше. Во-первых, мы не мудрецы, раз уж приходится ходить на лекции, на занятия, там, искать информацию и так далее. А во-вторых, давайте еще раз зададим себе вопрос по ходу. Да? А что там у нас внутри есть? Есть ли у нас там формулы, там, скажем, законов Ньютона? Или, может быть, мы в себе можем найти ответы там, на вопросы, которые решает, скажем, андронный коллайдер в Швейцарии в поисках бозонов Хиггса или еще что-нибудь. Ничего подобного в нас нет. Поэтому без внешнего мира мы вроде бы обойтись не можем. Без той же Википедии, британской энциклопедии и так далее.
Поэтому знание, оно вне нас, а не внутри. Но искать ответ на вопрос, а зачем мы перебираем средства или способы, каналы поступления к нам информации, мы говорим, что надо искать в себе. Здесь, опять же, непростой, на самом деле, и вопрос, и ответ. Потому что искать нужно ответ на конкретно поставленный вопрос. Если не поставить вопрос, если не поставить задачу, то что бы вы ни искали, вы все равно никогда не найдете. Невозможно найти вот в этом дворике того, чего в нем не оставили, не потеряли, там или еще что-нибудь такое. Вы можете искать только то, о чем знаете. Пойди туда, не знаю куда, принеси то, не знаю что. Так поставленная задача, так заданные вопросы не имеют никакого решения. Так что же надо искать в себе, когда вы приходите на очень трудоемкие, неудобные мероприятия, называемые лекциями, где способ передачи информации и знания, устный способ лектора, очень далек от совершенства, ну и то, что можно гораздо легче сделать, просто заглянув, достав из кармана смартфон, выйдя в интернет, погуглив и найдя там ответ на нужный вопрос. Так вот, поиск ответа в себе. Если есть смысл хождения на лекции вместо очень дешевого, компактного и оперативного способа заглядывания в интернет, то этот смысл хождения на лекции состоит в том, не в том, что вы получаете знания. Если ограничиться вот этим получением знаний, то на лекции ходить не надо, на занятия ходить не надо, университеты посещать не надо. Вредно даже. Если ограничиться вот таким ответом. А если вы понимаете, что вы ищете, хотя на эти все мероприятия, ищете изменения в себе, или искомым для вас является то, что происходит с вами под воздействием знания и не только знаний, вот тогда появляется смысл хождения на лекции и университет вообще. Но теперь вспомните себя, вспомните друзей, однокурсников, одноклассников и так далее. Скажите, а многие ли сегодня идут в университет, идут на лекции, на занятия какие-то, с тем, чтобы позволить внешнему миру, в лице преподавателя, окружения и так далее, менять их? Вы сюда пришли за тем, чтобы измениться, или на меня поглазеть? На меня можно поглазеть в интернете. На кого-нибудь другого тоже. А кто ставил себе задачу, идя на это мероприятие, изменить себя? Понимаете, вот дальше я могу... Это вы подняли руку, положительно отвечая на поставленный вопрос? Ну вот интересно, будем наблюдать. Такая же не ожидал получить позитивный ответ на так поставленный вопрос, но это не может не радует. Не может не радует. Этот ответ изменил вас. Да. Он сильно поколебал мою уверенность в том, что я говорю. Но тем не менее, я сделаю некоторые выводы из того, что я говорю. Понимаете? Если вы не идете, не приходите на лекции в летучий университет, или вот сюда, или в любой другой, в кавычках, университет, потому что университетов в Беларуси нет, там, с тем, чтобы получить знания, я понимаю, что вы полные лохи. Вам некуда девать свободное время. Вы не знаете, как распорядиться своим временем, своими способностями. Вы тратите время зря. И в общем, пусть не так цинично, как я сейчас это сказал, но то же самое знают почти все преподаватели, которые читают лекции в университете. А поэтому, если они относятся к вам как к полным лохам, не знающим, чего они делают на занятиях, то они ведут себя соответствующим образом.
То есть студенты приходят, делая вид, что они учатся, да, преподаватели в ответ на это делают вид, что они их учат. Если только не возникает особой ситуации, столкновения людей, желающих меняться. Вот опять же, в летучем университете нам с большим трудом удается проводить эту мысль о том, что в нем нет разницы между студентами, так называемыми, или слушателями, да, и преподавателями. Более того, мы намеренно, обостренно, эпатажно говорим, летучий университет не для студентов. Почему? Потому что студент прохладной жизни, которому вбили со школы представление о том, что в школе дают знания, в университете дают знания. И он ходит, посещает вот эти образовательные учреждения на протяжении лучшего периода своей жизни. Пока он еще молод, полон силы и энергии, ходит бессмысленно, тратя время на то, чего нету вот в этих образовательных мероприятиях. И то, что если все-таки это стоит как задача, гораздо проще получить через смартфон или настольный компьютер. Так вот, если между людьми не происходит особого взаимодействия, которое направлено на взаимные изменения, то все современное образование, даже в самых лучших университетах, которые не так, как БГУ на 500 и 600 месте находятся, а занимают первые позиции в рейтинге, то же самое. Если не происходит вот этого столкновения, взаимодействия людей, с помощью которых достигается нечто, чего не было ни в одном человеке, ни в другом, и уж тем более того, чего нету ни в каких википедиях и британских библиотеках, то тогда все образование является симулятивной деятельностью. Но, я надеюсь, вы понимаете остроту вот этой постановки вопроса, да? Про то, что если образование современное имеет хоть какой-то смысл, то оно имеет смысл. Этот смысл заключается не в том, чтобы получать или передавать знания, которое очень сильно потеряло в цене, то есть инфляция знания в сегодняшний день достигла таких размеров, что оно почти ничего не стоит. Если мы вступаем в отношения по поводу изменений в себе, при таком отношении к знаниям, то мы должны как-то выстроить эти отношения. Выстроить и тем самым придать образованию, или, так скажем, совместной работе в образовательных ситуациях людей, желающих меняться, какую-то иную форму. Понятна эта мысль, да? То есть образование сегодня, вот следуя вот этим рассуждениям, утратило смысл при определенном отношении к нему, как к получению знаний и передаче знаний. Утратив этот смысл, оно все равно живет. И сегодня нет людей, которые, почти нет людей, которые не ходят в школы, в университеты и даже вот добровольно, да, не на дискотеку, а сюда, когда их никто не гонит, никаких дипломов им не дает, они приходят сюда зачем-то это слушать. Значит, это кому-то надо, но вот в том описании того, что происходит в образовательных ситуациях, то, что надо, как раз и отсутствует. То есть нам рассказывают про образование то, что нам не надо, не говоря о том, что надо. А что же надо? Так, мы уже зафиксировали некоторые вещи, то, что надо. Да? То есть искомым в образовании является взаимное изменение людей, вступающих в образовательные отношения. Кроме того, мы уже проговорили то, что сегодняшние формы образования не отвечают тем требованиям или той миссии, которую мы на это возлагаем, или надежда на которую у нас есть. А что же это за форма? Вот скажите, то, что я сейчас делаю перед вами на протяжении уже 45 минут, отличается по форме
от той лекции, которую вы знаете, на миллионе из которых вы побывали. Да, отличается. Я согласен? Нет. Но вот, чтобы это отличие зафиксировать, ну, надо еще постараться. В чем состоит это отличие? Во-первых, мы можем зафиксировать просто при внешнем наблюдении. Я вам не сообщил сейчас ничего, ради чего вам стоило бы лезть в Википедию. Я не сообщил вам знания. Информации, да, куча, но информация вот на стенках тоже написана. В этом смысле информация в расчет вообще может не приниматься. Знания, которые я вам сообщил, ну тоже кое-что можно найти. Ну, например, наверное, вы не знали, чему я учился сам, будучи студентом. Я вам это сообщил. Ну нахрена вам это надо? То есть я вам не сообщил ничего полезного. Исходя из тех критериев или представлений о полезности, которые можно вывести из представления о том, что в университет и в образовательные разного рода мероприятия мы ходим для того, чтобы получать знания, и что там кто-то нам это знание передаст. Я цепляю совсем другое. Вот я бы сказал так, метафорически уже, продолжая ту линию рассуждения, которую я перед вами здесь разворачиваю. В университет надо идти за разрывом шаблона. Знаете, есть такое выражение, да? Порвать шаблон. Что такое порвать шаблон? Мы живем в социальном, техническом, технологическом, экономическом окружении и хорошо себя чувствуем, потому что ведем себя стереотипно, нормативно, по шаблонам. Мы знаем, войдя в метро, надо приложить карточку. Войдя в магазин, нужно расплатиться, опять же, карточкой или деньгами. Или что-то. Мы всегда знаем, что нам нужно делать в разных ситуациях. Поэтому шаблоны, стереотипы, нормы, которые на нас навесили родители, окружение, школа, университет, являются очень и очень полезными вещами. Без них мы бы с трудом выживали в этом сложном, динамичном мире. А тут я говорю, что в университет или в образовательной ситуации нужно идти для того, чтобы разрывать шаблон. И при этом я говорю это всерьез. Потому что зашаблонизированный вот этот мир не является, скажем так, комфортным для людей, желающих быть людьми, а не теми, кто встроен как материал в разного рода социальные ячейки, ниши и так далее. Чтобы не быть только потребителем, чтобы не быть только пролетарием, чтобы не быть офисным планктоном, чтобы не быть научным работником и так далее. Идти в поисках того, чем ты являешься, а не быть тем, что просто заполняет социально шаблонизированные какие-то вот ячейки, клеточки там, и так далее, и так далее. И вот, понимаете, небольшое отступление лирическое, так скажем, про свое отношение. Вот я вам рассказывал про то, кем я был в доисторическую эпоху, то есть доинформационно-интернетовскую эпоху, когда на 25 человек приходилось только 5 калькуляторов. Потом было более позднее время, другие времена, и в эти времена я еще как-то продолжал работать преподавателем я преподавал в 3, наверное, вузах в своей карьере. И уже тогда, опять же, еще до эпохи компьютера, потому что первый компьютер у меня появился в 1992 году, когда я уже ушел из системы высшего образования. Уже тогда меня раздражало в студентах, страшно причем раздражало, в студентах то, что они знают, абсолютно точно, знают, что я им должен. Я прихожу с ними разговаривать, как с людьми,
А они говорят, не грузи нас. Мы сюда пришли вот затем. Тебе государство там платит за то. Вот ты будь добр делать то, что тебе сказано, нами, государством, которое тебе платит, с нашего одобрения. Мы, студенты, являемся хозяевами этого всего. Да? Студент – главная персона в современном высшем образовании. Вокруг него все вертится. Клиент, он клиент системы услуг, которые оказывают образование, клиент всегда прав. Поэтому то, что тупой совершенно студент, набравшись шаблонов социальных, которые его загрузили мама и папа, на 80% студентов приходится, то есть на 100% студентов приходится 80 тех, у кого мамы и папы не имеют высшего образования. Так вот, люди без высшего образования рассказали этим студентам, что нужно делать, получая высшее образование, они вот с этим недоречным знанием пришли в вуз и считают возможным диктовать преподавателю то, что он должен делать. Немыслимая ситуация. Я пришел с ними как с людьми, а они мне как с социальной роли. А если вот такого рода студенты, такие студенты особенно часто вводятся, ареал их обитания, это педвузы, там еще какие-нибудь такие вот вузы, которые готовят, не учат высокому чистому светлому, а готовят к профессии. Вот их там большинство, и когда? Такие студенты, точно знающие, чего они пришли сюда, и зачем сюда привели преподавателя по контракту, обнаруживают, что преподаватель говорит не то, что в учебнике, они возмущаются. Когда преподаватель, открывая их реферат, контрольную работу, обнаруживает, что в этой контрольной работе написано то, что написано в интернете, а это сейчас сделать для любого преподавателя расплюнуть, имея соответствующее устройство, которое я вынес в название этой лекции, студенты возмущаются. А что я неправильно написал? Я же написал то, что есть в интернете. Ну да, содрал. Ну так, а что там неправильно? Где ошибка? Ответ сходится? Сходится. И так далее. Мало того, что знание при таком отношении к образованию девальвировано, ну или претерпело инфляцию и обесценивалось совершенно, то при таком отношении к знанию даже в лучших университетах люди не учат или не подвигают к поиску нового знания. Они приходят искать старое знание. Знаете, как есть такой анекдот? Старый достаточно, но тем не менее про науку и смысл научной деятельности. Знаете, что такое ихтиология? Да? Погуглите. Это наука, изучающая рыб. А что их изучать, когда мы их едим, да? И тем не менее, ихтиологи иногда ищут новых рыб, новые виды рыб, ищут блох, которые могли бы водиться в рыбах и так далее. Вот плывут два ихтиолога по озеру, один ловит рыбку, а второй со справочником, определителем рыб этого региона, смотрит, какую рыбку он поймал. Там они ее помечают и отпускают. Одну рыбку поймали, окунь, вот плотва, толстолобик. Все в порядке. Потом достает первый ихтиолог какую-то рыбу, второй листает, никак не может найти. Пролистал весь справочник, выбросил. Нет такой рыбы. Это анекдот, как бы я его слышал про ихтиологов, на самом деле он про современных студентов и про тех, кто приходит получать как бы чего-то в университет. Они все приходят получать то, что есть в справочнике, в Википедии, в методичках, которые им всучают в ВУЗе, или в учебниках, которые им рекомендованы для изучения. И они абсолютно нечувствительны к новому знанию, не говоря уже о том, что они нечувствительны к проблематизации имеющегося знания. И вот когда я говорю, что смысл сегодняшнего образования состоит в том, чтобы менять себя, а меняя себя вы так или иначе, вот как сударыня и точно подметила Водолажская по этому поводу, подняв руку, она тем самым повлияла на меня, как-то произвела изменения во мне, будучи уверенным, что на мой риторический вопрос никто не поднимет
руку, я вижу поднятую руку и уточняя, что она именно про то, ну, вынужден как бы отбросить свой шаблон. Это маленькое изменение, маленькое, микроскопическое, которое может быть... Ой, спасибо. Которое, может быть, ни на что не повлияет там, ни в моей судьбе, ни в вашей, да? Но это хотя бы искомая вещь. Но, понимаете, искомые, опять же, возвращаясь к поиску того, о чем не знаем, нельзя найти то, чего вы не ищете. Нельзя найти то, о чем вы не знаете. Тогда надо на себя настраивать на поиск неизведанного, незнаемого, и быть готовым отбросить все, что вы знаете на протяжении всей своей долгой жизни, например, 18 лет. И так далее. Еще раз задаю тот же самый вопрос. Зачем, не вы, а так абстрактно, мягко, зачем нужно ходить в университет и слушать лекции? Если вы этот вопрос себе задаете, имея вот, память о том рассуждении, которое я перед вами сейчас производил, попробуйте на него отвечать. Попробуйте на него отвечать, причем каким образом? Ну, когда вы, например, утром просыпаетесь, чистите зубы и направляетесь на лекцию в свое ПТУ, в котором вы в данный момент учитесь, работаете и так далее. Зачем вы туда идете? У нас это называется самоопределение. Самоопределение. Самоопределение это, ну, как на самом простом уровне, это знание о том, чего вы не знаете и ищете. Или о том, чего вы не имеете, но намерены сейчас найти. Уже так в качестве знания, да, еще Николай Кузанский в 15 веке предложил такой термин – ученые незнания, или знания о незнании. И это его предложение, оно стало, скажем так, девизом науки, которая возникла через пару веков после Николая Кузанского. Он говорил следующее, что мы только тогда можем получить новое знание, если обозначаем себе то, чего мы не знаем, и направляемся туда, где мы надеемся встретить не то, что нам известно, а то, чего мы не знаем. Ну и вот спросите себя, когда вы сюда шли, всерьез спросите, когда вы сюда шли, чего вы ожидали? Ожидали ли вы встретить то, чего вы не знаете? И не врите, пожалуйста, не поднимайте руки, что вы ожидали. Да? А то я не знаю. Понимаете? У меня тоже есть шаблон. Вот недавно подходит ко мне человек, кандидат наук, доцент, но тоже как бы покинувший систему формализованного образования, и говорит: а чего это вы не зовете меня в ваш летучий университет лекции почитать? Я как-то так это застеснялся, переминаюсь. На самом деле, чего я не зову, что я могу что-то сказать? А он дальше продолжает. Я могу на любую тему прочитать лекцию. Я чешу себе в репе и думаю, вот уже этого мне достаточно, чтобы никогда не позвать его в летучий университет. Но он-то не понимает, он же говорит то, что как считает, что он правильно говорит. И в общем, он искренне возмущен и справедливо, да, что мы его не приглашаем прочитать лекции в летучем университете. А он имеет огромный опыт. Зачем? Зачем мне в летучем университете человек, который может прочесть лекцию на любую тему? Ну, это отдельный разговор теперь. Я ведь про это рассказываю не про то, чтобы охарактеризовать этого человека. А он знает про летучий университет. Он знает про существование летучего университета, сайта летучего университета, и миссии, которые на этом сайте изложены и так далее. А это не вы ли меня подкололи в интернете недавно, в Фейсбуке? Сейчас разборки будут. У меня даже нет Фейсбука. Тогда я вас спутал, извините, я вас не знаю. Недостаточно. Другую ситуацию просто в Фейсбуке, да? Значит, человек говорит сейчас, что какой там забавный спор вы тут затеяли там про какую-то фигню, мошенничество, шарлатанство. А с чего вы взяли, да, что ваши тезисы несомненны?
Я говорю, интересно, я вообще никогда не говорю несомненных тезисов. Все, что я говорю, очень сомнительно. И даю ему ссылку на одну из своих лекций, выложенную в интернете, которая так и называется, там, «Иллюзия знания», «Радикальное сомнение» и так далее. Получаю в ответ реплику. О, говорит он, я прочитал несколько строк, мне понравилось. Я бы хотел с вами об этом поговорить. Я говорю, нет проблем. И даю ссылку на эту лекцию, на приглашение на эту лекцию. Приходите на лекцию. Он говорит, а что это вы меня сразу в студенты зачислили? Я говорю, слушайте, идите в интернет, найдите информацию про летучий университет и, пожалуйста, избавьтесь от шаблона, что на лекции в летучий университет ходят студенты. На лекции в летучем университете ходят не студенты. И выступают на лекции не преподаватели. Но все вокруг, вот как включая того доцента, который предложил мне прочитать лекцию на любую тему в летучем университете, все, когда видят, это летучий университет, да? Ну какая разница? Есть технологический университет, есть хозяйственный, есть летучий университет. Все же университеты одинаковые, мы же знаем. И когда я говорю, господа, то, что есть летучий университет, это никак, ничем, никаким местом не похоже на те заведения, которые есть в городе Минске, в Беларуси, на которых написано «университет». И относитесь к этому, пожалуйста, так, как Козьма Прутков велел. Да? Если на клетке быка, на слона написано «буйвол», не верь глазам своим. Так вот, когда мы самоопределяемся, это длинный процесс рассказывать про то, как, что такое самоопределение, ну, хотя бы начните с простого. Куда бы вы ни шли, особенно это касается такого рода мероприятий, вот как мне бы хотелось, чтобы было это, спрашивайте себя, куда я иду, будет ли оно отличаться от всего того, что я знаю, что я там буду делать, не что я буду слушать, не на что я буду смотреть, что я там буду делать. Я не знаю, как вы будете отвечать конкретно на вопрос, что вы там будете делать, когда вы идете в незнакомое для себя место. Но в этом ответе должно содержаться простая очень вещь. Я иду туда, чтобы менять себя. И тогда для вас университетом, школы, образовательные мероприятия, в образовательной ситуации может быть любое место, куда вы пойдете. А если вы еще при этом будете помнить, что у вас в кармане лежит доступ ко всему знанию, накопленному человечеством за тысячелетия своего существования, и по этому поводу можно не париться, только тогда вы будете как люди, а не как социальные роли, функции, винтики, участвовать в нормальных человеческих ситуациях. Ну, собственно, поскольку меня уже прерывают и говорят, что скоро стемнеет, то я, наверное, на этом закончу. А если я чего-то забыл, что-то важное еще можно сказать, надеюсь, вы сможете меня побудить это сказать своими репликами и вопросами, если таковые имеются. Вопросы, реплики, шельмования, замечания? Да. Можно сказать, просто вот та система, которую вы описали, образование, когда люди становятся винтиками, а не личностью. Вы не думаете, что эта система идет сейчас и навязывает западной системой ценностей? Да, да, точно. Жидомасонами? Главным жидомасоном. Хорошо, но я по-другому поставлю. Вы воспитывались, вы росли в советском обществе, да, вот вы не видите каких-то преимуществ того образования перед тем, как... Дерьмовое было образование, я вам честно скажу. Я даже сказал, но вы не обратили внимания. На 3-м курсе оно мне так обрыдло, да? Когда я понял, что для того, чтобы получить все 5 на госэкзаменах, мне нужно прочесть всего лишь одну книгу, я спросил себя, а нахрена я 5 лет здесь торчу? Это один из лучших советских вузов. Ленинградский государственный имени А.А. Жданова, ордена там какого-то хрена университета. Не надо, не было образования в Советском Союзе хорошего.
Потому что то образование, которое получал я, привело к заселению всех постсоветских стран вот теми людьми, которые понятия не имеют, что происходит в мире, как строить свою страну, куда ее двигать. Это все вы ученики того образования. Жидомасоны, конечно, сволочи. Это они вложили свои мысли Луначарскому, Крупской. Да? Поэтому Вертухаю, который с зэками работал, как его, помните? Он еще классик всего советского образования. Макарев. Вот это все жидомасоны, да, их заколдовали, зазомбировали, и они построили такую казарменную, тупую систему образования, в которой людям, вместо того, чтобы побуждать искать знания, говорили, что вам лекторы расскажут, передадут знания. И до сих пор вся как бы педагогическая мысль транслирует вот эту глупость. Ну, я говорю, базируясь на своем опыте, у меня есть как бы образование западное, и я очень разочарован западным образованием. А я не говорю, что западное образование хорошее. Я это говорю, что это во всем мире так. Это так во всех университетах, которые занимают даже первые строчки в рейтинге. Более того, знаете, как мой учитель говорил когда? Он говорил следующее, когда человек пришел к нему и говорит: что вы мне тут грузите, я закончил лучшую школу в Москве. Он говорит: понимаете, какая фигня? У нас вся советская система образования очень дерьмовая. И поскольку она дерьмовая, то быть лучшей школой в дерьмовой системе образования — это совсем не достоинство, а наоборот. Или опять же, как в фильме Захарова «Убить дракона», да? Когда этот придурок, сын бургомистра, облажавшись, просит снизойти к нему Ланселот и говорит: а нас так учили. На что Ланселот ему говорит: всех так учили. Что ж ты, падла, был лучшим учеником? Понимаете, западная, я не хвалю западную систему образования. Хотя я говорю о европейской системе образования. Только ее и в Европе-то уже не осталось давно. Европейская система образования — это та традиция, которая выращивает лучших людей не только Европы, но и человечества. Эта традиция тянется с кружков Древней Греции, философов Древней Греции до наших дней. И бывали очень тяжелые времена для университетов. Вы знаете, когда поздняя схоластика застряла в университетах, это был там 16-й, конец 16-го, 17-й, 18-й век, когда в университеты не допускали науки. Наука существовала отдельно в республике, так называемой, ученых. Да? Ну, где-нибудь там несколько сотен человек по всей Европе мыслили, а университеты для них были закрыты. И только в середине 18 века науку робко пустили в университет. Ну, к концу 18 века она уже туда ворвалась. И на короткий период времени, где-нибудь лет 100-150, может быть, да, университеты и наука были неразрывны между собой. А сегодня мы живем в другую ситуацию. Как вот очень хорошая книжка есть Ридингса «Университет в руинах». Он говорил не про свой университет, где учился в Торонто, там, и преподавал, про университет как социальный институт. А я думаю, что, несмотря на то, что вот эти университеты сейчас таковы, и они все скорее ПТУ, чем университеты, все равно университет — это неотъемлемое завоевание европейского мышления, которое мы должны восстановить. Если этого не хотят делать в Болонье, то мы будем это делать в Минске, на что и нацелен, в общем, летучий университет. Ну, я так слишком долго. А? Ридингс. Я не помню, как имя. Да. В общем, был такой замечательный человек, который основал такой проект Reddit, который, по сути, агрегатор информации. Вот. Молодой человек, ему было 26 лет. Вот, и он преследовал такую идею, чтобы вся информация в интернете, в частности, ну, всякая научная статьи, ну и все в таком духе, собиралось все в одном месте, в общем, и чтобы любой человек мог из Африки, например, будь то и из Австралии, он просто
его угнетала мысль, что почему, вот, например, американец может получить лучшее образование, чем африканец. Ну, как бы африканцы не обязательно, что более глупый человек. Вот. И он преследовал то, что вся информация была абсолютно вся свободна. Ну, конечно, с некоторыми ограничениями. Не скажете же вы ему номер своей карточки там, да, и пин-код. Так вот, ну и все закончилось тем, что в 26 лет он покончил жизнь самоубийством, потому что начал преследовать ЦРУ, то ли кто-то там еще. Вот. Домасоны наверняка. Ну, наверное же домасоны. Но у меня вот вопрос. Он поддерживал идею о том, чтобы вся информация была доступной, но, как вы говорили, что чем более доступна информация, тем меньше она стоит. Так вы считаете, что информацию нужно все-таки научиться находить, либо должен быть какой-то портал, сайт или еще чего-нибудь типа... Ну просто Википедия, вы же сами прекрасно понимаете, что туда может зайти и я, и еще какой-нибудь 15-летний школьник и написать там всего ничего, всякую гадость, и это исправит, например, только через месяц. А вы думаете, что в библиотеке Британского музея книжки не таковы, как в Википедии? Ну, я как бы читал такое, что 80 или 90% Википедии соответствует, библиотеке, опять же, какой-то, вы понимаете, что информация совпадает. Ну вот я вам скажу простую вещь, да, что для того, чтобы получить информацию из Википедии, вам действительно нужно несколько секунд. Да? Google первым то, что выбросит ссылку на Википедию, например. Да? Соответственно, вы можете войти туда и поправить это дело. Да? И на это нужно, опять же, несколько секунд. Но понимаете, это сейчас, когда есть интернет, как в дигитальном этом мире, в котором мы живем, это занимает несколько секунд. Например, если поставить тоже себе задачу, например, в 19 веке, это было гораздо труднее. Надо было сначала, если вы хотите поправить информацию, надо было сначала послать своих людей во все библиотеки, куда могли попасть книги, и их там уничтожить. Уничтожив эти книги, да, нужно было написать новые и разнести в те же библиотеки под видом старых. Это занимало некоторое время, но было все то же самое. Только занимались этим не 15-летние школьники, а взрослые мужики. Поэтому вы приходите в британскую энциклопедию и получаете там ту же Википедию, но только вот в разнице времени, количества и так далее. Сегодня, когда русские отменили Киевскую Русь в Википедии, все знают, наверное, про эту историю, да? Древняя Русь. Да. Они заменили Древней Русью. А вот в 18 веке 3 немца, не знаю, были ли они жидами и масонами, да, но 3 немца были наняты русским правительством Екатериной II для того, чтобы эту Киевскую Русь сочинить. И они ее сочинили, подчищая, уничтожая некоторые древние источники, которые расходились с их версией нормандской теории. Да? И на протяжении 100 с чем-то лет нормандская теория заполняла тогдашнюю Википедию. Потом пришли большевики и говорят: нет, нам не нравится нормандская Русь, да? Мы норманов теперь выкинем. И осталось буквально для того, чтобы на развод осталось несколько академиков в Советской академии наук СССР, которые придерживались нормандской теории, а все учебники и все книги опять были переписаны. Поэтому то же самое, только как в разнице во времени. Вот. А, понимаете, вообще побудить человека к самоубийству много может быть причин, может и ЦРУ, наверное, тоже. Но не думаю, что ЦРУ сейчас для ЦРУ представляет опасность агрегатор информации. Сейчас все равно любую информацию, любое знание вы можете получить, когда захотите. Но только вы не знаете, что с ней делать. И она вам нахрен не нужна. Вот информацию, которую на вольтметре получал оператор керамзитовой печи, он точно знал, что с ней делать. Поддать газку, да? Или наоборот убавить. А что вы делаете со всей той информацией и тем знанием, которое вываливается на вас через смартфон? Ну, то есть я тоже знаю ответ на этот вопрос.
Его дал еще в свое время Заходер, переводя Милна Винни-Пуха. Когда Кристофер Робин пошел в школу, а Винни-Пух с его соломенными мозгами не очень понимал, что делают в школе, это ж я приду к вам и спрошу, что вы делаете в университете? Ну вот типа такого вопроса задавал Винни-Пух. На что он получил какой-то ответ, отвлекся и не расслышал, и переспрашивает у ослика и Ая. А тот ему отвечает: я сам толком не понял, но, по-моему, он там обалдевает знаний. И поэтому я думаю, что это очень важный и как бы правильный ответ. На сегодняшний день, при всей доступности знания, мы не знаем, что с ним делать, и обалдеваем этим знанием. Мы не умнее становимся, не эрудированнее. Мы становимся все большими и большими балбесами. Я бы согласился, если это не жидомасоны, я бы согласился с вашим тезисом про советское образование. Потому что я еще помню времена, когда студенты, мои ровесники, пытались на занятиях думать. Ну, было такое редко, но встречалось. Потом все меньше, меньше и меньше. И сегодня в заведениях, где шильдочка висит, университет, по-моему, таких вообще не осталось. Если только там, в перекуре или еще где-нибудь они по душам с кем-нибудь не поговорят, ну и не возникнет человеческое отношение между кем-нибудь. Владимир Владимирович, следующий вопрос. Я не вижу рук. Ну давайте тогда сначала вы, а потом вы. Вы ближе к началу говорили, что, в общем, мы сегодня здесь никакой практически новой информации не узнаем. Имели ли вы в виду то, что мы будем компрессировать уже известные нам смыслы, придавать им форму? То есть, если у нас есть вся информация этого мира, зачем она нам нужна, если мы можем как-то преобразовать это знание и найти свой собственный смысл? И следующий вопрос. Если знаниями обалдевают, значит, они являются своеобразным наркотиком, к ним есть толерантность. Для этого сильно. Как избежать смысловой фрустрации человека? А зачем ее избегать? Ну, это ведет к самоубийствам часто. И, в принципе, вот массовым катаклизмам. Может и ведет. Может и ведет. Но думаю, что как раз смысловая фрустрация, ну так и как я про это понимаю, что вы говорите, если вы про это говорите, хотя может быть про что-то другое, да? Она и побуждает человека срывать шаблоны и отбрасывать, ну там, много чего. И поэтому я бы сказал, что как раз за смысловой фрустрацией стоит идти в университет. Вот знаете, дети маленькие, они очень любят, чтобы им читали сказки. Ну, при соответствующем правильном воспитании. Да? Любят читать сказки, и есть у них такой возраст, при котором они выучивают эти сказки наизусть. Они могут не очень рассказать их сами, но они помнят слово в слово. И попробуйте нарушить порядок слов, когда вы их читаете. Ребенок сразу же, вы его для усыпления читаете, да, он поднимается, расправляет плечи и претензию предъявляет к родителю, который ему читает сказку. Ты нарушил мировой порядок. Ты исказил смысл. А нет, я только слова переставил. Так вот, больше такого не делай. Да? Но этот период быстро проходит у ребенка, и он начинает искать новое. И тогда он начинает понимать юмор. Например, перестановка слов для него уже кажется смешной. И он начинает на это реагировать по-человечески, а не так, как этот самый, не знаю, текстовый редактор. Я не на все ответил, наверное, но... Спасибо. Владимир Владимирович, давайте я попросил еще тезисно подвести итог лекции, она как раз получилась растянутая по времени. И у меня вопрос или просьба, чтобы вы подсказали ответ на вопрос, что же посещение ведущего может во мне изменить, например, на примере уже посещающих. Ну давайте я поиздеваюсь. Итак, подводя итог лекции, я должен сказать нечто, что можно записать, взять в рамочку и выучить наизусть? Да. Не буду. Этого я делать не буду. Дальше. На вторую часть вопроса. Я
не то чтобы не могу ответить. Даже если б мог, то не стал бы. Это запрещенная вещь. Запрещенная. И если вы хотите всерьез, а не придуриваетесь, задавая мне этот вопрос, всерьез знать, что нужно поменять в вас, никогда, пожалуйста, не спрашивайте об этом у других. И никому не позволяйте знать ответ на этот вопрос. Этот вопрос, ответ на этот вопрос должны знать, как пароль от вашего компьютера, от вашей почты. Да? Сервер почтовый, который вас туда пускает, и вы. Так и вот, ответ на вопрос, что нужно изменить в вас, должны знать два субъекта. Ровно. Вы и он. И больше никому не позволяйте отвечать на это. А можно дерзкий вопрос задать? А изменения, они всегда болезненны? Ну, часто. То есть вы предлагаете нам пройти травматический опыт? Ну, знаете, я бы так не драматизировал, конечно. Потому что лучше, если вы, ну, как бы мягкий, да? Мягкий и текучий человек. Вот когда вы человек в футляре, и вы точно знаете, почти как отче наш, что в носу ковырять нельзя, что девушек за ягодицу щипать тоже нельзя. Там, ну и так много-много всяких таких нельзя. Да? И они стали вашей натурой. То, конечно, тогда, когда вам девушка скажет, что, блин, она вас не любит, терпеть не может за то, что ни разу в жизни вы ее не ущипнули за ягодицу, у вас шаблон рвет так, болезненно. А если вы настраиваете себя на постоянные изменения, вы текучий. Или, как говорил Кастанеда, то есть Дон Хуан Кастанеде, про то, что должно быть у охотника, воина, алертность. Когда вы готовы к изменению, ну то как бы у вас это меняется без болезненных вещей. К сожалению, вот у некоторых людей шаблоны, стереотипы настолько мертво впаяны в них, в их личность, в их сознание, что срывание шаблона оставляет в их сознании незаживающую, загнивающую рану. Ну, таких людей лучше не трогать. И если такие среди вас есть, не ходите больше никогда ни на какие мероприятия летучего мира. Больно. А если не будет, то тогда надо закрывать летучую мир. Тогда нам будет больно. Да. А вы что говорите, что классичные европейские университеты, там эта идея, якой мы тут у нас Нет, зауважте, я так не казав. Що класично. Я казав просто про університет. Як ідею, принцип, місію. Да? А коли ми говоримо про класичне, то це завсёды певний період, нейка епоха, і ён, ну, скажем так, адпаведны менавіта к тому часу. І тому про класіку ми завсёды кажем про тое, што было, і хай собі так і застане. Але чому ж там так, як і Європі? Ви ж інші часто світу, ось Індія зі своєю філософією, ось Азія, ось Нова Америка. Это долгая тема, але ж я вам скажу щиро, нема нічого. Калі універсітэт існуе ў Індыі, то ён дрэнная копія еўрапейскага універсітэта. А тое, што тычыцца, напрыклад, скажем, пяці ніяя або логік, пачаткаў лагічных сістэм, якія закладаліся ў старажытнай Індыі і не атрымалі працягу, развіцця. Яны цікавыя індолагам для вывучэння. Яны не цікавы нават самім індусам. Я ў гэтым сэнсе, ну, хоць і не з'яўляюся прыхільнікам Гегеля, але ж тым не менш падзяляю яго філасофію гісторыі. Што гісторыя – гэта неспынны працэс узыходжання да чагосьці невядомага. І з гэтага працэсу краіны, цывілізацыі, плямёны, нацыі раз по раз выпадают и зникают. Это как по сходах, там по драбинах поднимаешься вверх, да?
хтосьці працягвае падымацца, яго там чакае тое, што наверсе ёсць. Да? А хтосьці падаюць, ламаюць сабе рукі, ногі, галаву і так далей, і там унізе застаюць. І вось шэраг цывілізацыяў, Майя, там яшчэ штосьці, ну, уже не кранаючы прычынах, да, і агрэсіі і злачынству там іспанцаў і так далей, што паспрыяла гэта. Значит, нам выпали з гісторыі. І Індыя, сённяшняя Індыя, развіваецца настолькі, наколькі яна прымае, ну, наколькі яна еўрапізавана. Чаму мы кажам, напрыклад, пра еўрапеізацыю Беларусі? Это не значит уступление там ее развяз, там запозычение Болонского процесса, чагосьці. Еўрапеізацыя гэта значит рухацца далей по тому шляху, які намечены развіваючейся, супярэчлівай Еўропай. І гэтаму шляху ёсць пачатак. І дзякуй Богу, няма канца. А ўсё, што з гэтага выпадае, яно мае цікавасць да гэтага, як да гістарычнага прэцэдэнту. Няма ніякіх універсітэтаў за межамі еўрапейскага свету. А паколькі сёння еўрапейскі свет распаўсюдзіўся і на Паўднёвую Амерыку, ну, ёсць што-нішто. Наш беларус Ігнат Дамейка, напрыклад, распаўсюдзіў ідэю універсітэта на Сантьяго. І таму сёння галоўны універсітэт Чылі носіць імя нашага земляка Славута. Мы зачынілі тады Віленскі універсітэт, а ён там адчыніў, адкрыў і зрабіў яго сапраўды. Все. Дякую за увагу.